Вкусного всем! фе с креветками по-каджунски. Креольская, насыщенная и ароматная. Этуфе – французский способ томления в небольшом количестве жидкости при закрытой крышке, как бы и на пару и тушение. То, что мы будем готовить, одно из культовых блюд Луизианы и в особенности нового Орлеана. Неважно, что вы к нему подадите — белое вино или пиво, наслаждение вам обеспечено. Каджуны – потомки французских переселенцев, создавших свою особенную франкоамериканскую культуру и кулинарию, знают толк во вкусе и в удовольствии. Ингредиенты. Конечно же, креветки, обязательно в панцире. Панцири головы нам тут очень нужны. Святая троица каджунской кухни, сладкий перец, лук и стебли сельдерея, а также помидоры и чеснок. Зеленый лук и петрушка, как дополнение вкуса. Конечно же, каджунская или креольская смесь специй, мы не даем ее в видеорецепт, там все просто. Смешайте прилагаемый список, остаток после приготовления храните в плотно закрытой емкости. К мясу, кстати, бомба. Кроме смеси еще лавровый лист и тимьян. У нас сушены, но можно и свежие. Сливочное масло для жарки и для загустителя соуса, как и мука. Соль и, возможно, сахар, если помидоры слишком кислят на ваш вкус. Традиционный гарнир – отварной рис. Любой, но лучше длиннозерный. Отварите его, когда будет зазор времени при приготовлении. Сначала очистим креветки, в данном случае большие, но это совершенно не принципиально. Можно и мелкие, главное, чтобы вы смогли их очистить. Также можно использовать варено-мороженые креветки. В этом блюде разница будет не очень существенна. Я оговорюсь, не выбрасывайте панцири с головами. На их основе мы сварим ароматный и вкусный бульон, основу этуфе. Помимо очистки панциря, очистите от кишечника хвостик. В больших и средних креветках он может помешать нам достигнуть нирваны. Для этого надрежьте хвостик по центру, наружной части. И аккуратно выньте его из образовавшейся канавки. Есть еще один кишечник, кстати. По внутренней части. Если он выделяется, его тоже удалите. Сковырнув ножом или пальцем. Очистили креветки. Подготовим еще немного составляющих для бульона. Нарежем лук. Размер кусочков не важен, это для бульона. Отрежем от стеблей сельдерея жесткую белую основу. Она не станет мягкой при тушении, а в бульоне будет в самый раз. Мы все равно его потом отцедим. Петрушку разделим на стебли, они нам нужны для бульона, и листики. Их использовать будем в самом конце. Нарезали и ставим вариться бульон. Растопите немного сливочного масла, можно в данном случае и оливкового, и обжарьте головы и панцири пару минут. Если креветки варено мороженые, то достаточно одной минуты. Добавьте лук, сельдерей и стебли петрушки. Обжарьте еще минуту-две. Затем добавьте воду, на такой объем панцирей необходимо 1 литр 200 мл воды. Чистой, конечно. Хорошенько посолите, где-то столовую ложку или на вкус. И варите 30-40 минут при слабом кипении. Можно чуть больше. За 5 минут до конца добавьте лавровый лист. Пока варится бульон, подготовим остальные продукты. Нарежем лук маленькими кубиками, Также некрупно порубим сладкий перец. Предварительно его, конечно, очистив от сердцевины и семечек. И, как вы уже догадались, также нарежем стебли сельдерея. Лучше всего это разделить на полоски сначала, а затем разом все нарезать. Нарезали, и святая троица овощей каджунской кухни подготовлена. Эта традиция перекочевала из Франции в Канаду, а затем в Луизиану по весьма тернистому и моментами кровавому пути. Об истории каджона вы сможете узнать и из других источников, а мы продолжим. Подготовим помидоры. Сначала нам необходимо их очистить от плодоножки и кожицы. Для этого вырежем плодоножку и займемся снятием кожицы которая дает излишнюю терпкость и, собираясь в комочки после тушения, портит блюдо. Для кого-то это может показаться сложным, а на самом деле это очень просто и быстро. Сделаем крестообразные надрезы на кожице острым ножом и зальем их кипятком на пару минут. Спустя время кожица сама легко сползает с помидора. Необходимо лишь ей помочь. Ополоснем помидоры в холодной воде и затем сольем, Благодаря перепаду температур и надрезам кожица стянулась и легко отделяется. Очистим таким образом все помидоры. Благодаря окунанию в холодную воду помидоры не успели свариться. Сок весь остался внутри. Затем нарежем томаты на небольшие кубики. Теперь осталось порубить мелко чеснок ни много ни мало, креветки любят чеснок, как и сливочное масло, впрочем. И нарежем зеленый лук и листья петрушки. Они понадобятся в конце. Кстати, именно петрушка в разных кухнях признанная зелень для добавки к морепродуктам, а к креветкам особенно. Теперь подготовим загуститель соуса. Французы его называют ру. Состоит он из сливочного масла и муки. Для этого растопим масло. Как только оно начнет пузыриться, добавим муку. Перемешали. Она поначалу возьмется комками. Огонь ниже среднего, ближе к минимальному. Затем комки начнут расползаться по сковородке и начнут менять цвет. Ру готовят трех цветов. Белый, золотистый или красный. Нам необходим красный, а значит будем доводить до этого оттенка. Мешать необходимо постоянно, иначе будет не красное, а черно-коричневое. Довели до красно-коричневого цвета и убираем ру из сковородки в чашку. Пока все это готовилось, сварился бульон. Отцедим его. Все, кроме бульона, больше не понадобится. Получилось где-то около 1 литра ароматного креветочного бульона. И переходим непосредственно к приготовлению туфа. В кастрюлю с толстым дном добавим немного сливочного масла, можно использовать и оливковое. Добавим каджунскую троицу, лук, перец и сельдерей. Перемешаем, подсолим. И будем тушить, пока овощи не станут мягкими. Это около 5-10 минут. После этого добавим чеснок. И потушим еще около минут. Пока не начнет появляться запах чеснока. Затем добавим томаты. И продолжим тушение еще около 3 или 5 минут. Добавим каджунскую смесь специй. Ее еще называют креольской. Если приготовить много, не беда. Можно использовать для приготовления барбекю или фасоли по-каджунски. Рецепт есть на нашем канале. Далее необходимо тушить, пока жидкость почти не испарится. Минут 10-15. Помешивая. Затем добавляем ру, Загуститель соуса из масла и муки. Перемешиваем и добавляем бульон. Доводим до кипения. Добавляем тимьян. Лавровый лист. И тушим 30 минут. Пока соус не загустеет. Помешивать нужно периодически, а к концу тушения довольно часто, чтобы не пригорело. Уварили соус, пробуем на соль. Если необходимо, добавляем. Также необходимо добавить сахар. Если соус кисловат, не бойтесь добавлять сахар. В американской кухне он используется для мясных и рыбных, наравне с солью. Затем добавляем креветки и тушим 5 минут. Если креветки были варены мороженое, то минуты 3. Тут важно не передержать и не сделать их резиновыми. Выключаем огонь. Затем вынимаем лавровый лист. Если оставить, соус будет горчить. И добавляем петрушку и зеленый лук. И даем обязательно настояться около получаса. Сервируем отварным рисом по центру тарелки. Это классика подачи этуфе с креветкой. И на стол классика кухни Луизианы этуфе из креветок. Начинайте знакомиться. В 80-х годах захватила рестораны Нового Орлеана и с тех пор не отпускает. За счет взрыва вкусов, умопоморочительного запаха и прекрасного вида. Это концентрированный вкус креветок с овощами и томатами. Слегка острый, довольно приятный, но не перебивающий вкус креветок. Праздник удовольствия! Попробуйте новый Орлеан! Приятного аппетита! Бен Аппетит! Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!